Я всех приветствую в данном видео. Этот ролик, скажем так, будет дополнение к вот этому ролику. Сейчас увидите на экране. О том, как проводилась замена ступичного подшипника, а также частичная замена масла. Поэтому устраивайтесь поудобней. Смотрите, лайкаем, комментируем, делимся. Всем спасибо, приятного вам просмотра. Volvo for Life. А у нас снежок пошел. Но скоро все растает. Всем привет. А куда это сегодня Volvo приехала? А Volvo приехала в сервис. Будем менять масло в АКПП и задний ступичный подшипник. Я наконец-то решился. Надо поменять. Будем сегодня менять. И посмотрим, что-нибудь еще может быть. Как пойдет. Вот процесс пошел. Суппорт снят. Полуось сразу вышла. Не надо было мучиться. Это прям очень радует. Продолжаем дальше. Так, диску снять надо. И на удивление датчик АБС там не застрял, а легко вышел. Ну прям шикарно. Пока все идет хорошо. Ладно, не будем каркать. Сейчас снимем тормозной диск. Посмотрим, что там осталось от колодок, которые я менял. Volvo. Какашка старая. Но здесь все еще красиво. Бошевские колодочки вроде работают. Ну вот и виновник торжества. Наконец-то он снялся. Сволочь там очень крепко сидел. Будем ставить новый. Вот как это выглядит со снятым подшипником. Шлицы хорошие. Смажем. Поставим новый СКФ. Надеюсь, гул уйдет. Кстати, старый подшипник тоже СКФовский. Наверное, когда-то меняли, раз шлицы были смазаны, не заржавели. Ну, шлицы полуоси. Продолжаем дальше. Какое все тут рыжее. Ну, с замены масла здесь приколы, конечно, это какие-то говнари до этого. Эту пробку с билом откручивали. Здесь уже ни грани, ничего нету. Уже ретрактором откручивали. Козлы не могли новую пробку поставить. Заказали, будем ждать. Что поделать? Надо новую делать. Новую ставить. Масло-то поменять надо сегодня. Зачем я приехал? Так, подшипник заказали, привезут. Все будет хорошо, поменяем, поставим. Вот и новый подшипник. И масло в коробку. Ну что, новый подшипник на своем месте. Осталось все собрать. И гудеть перестанет. Красиво. Жалко, скоро заржавеет. Ну что, уже на финишной прямой. Одеть тормозной диск, все собрать и менять масло в коробке. Но об этом следующее видео будет. Тут по подшипнику, кстати, все готово, все собрано. Все отлично, все нормально. Все красиво. Напишите свое мнение в комментариях. Ну что, подшипник заменен. Вторая часть. Замена масла. Коробка передач. Частичная. Volvo. Ну и первым делом надо проверить, попробовать открутить заливную пробку. Надеюсь, она открутится. Тут надо все разобрать. Снять корпус воздушного фильтра. Посмотрим, открутится она или нет. Ну и вот мы видим этот торкс, который надо попробовать открутить. Вот он. Проверим. Ну и вот момент истины. Сейчас скажу, что надо вручную. Чуть-чуть расколоть, может, не надо? Хорошо не слили, да? А? Хорошо не слили сначала. Да, ну я говорю, это первое, что надо делать.
Начинать с этой верхней пробки, прежде чем сливать. Ну и, конечно же, какие-то говнари ее затянули, я думаю, наверное, пистолетом. Хотя там вообще чуть-чуть надо затягивать. Там не брызгаться, не потечет. Короче, ситуация. Будем думать, как ее открутить. Ну, жопа жопная, в общем. Доверяйте машину людям, которые понимают, с каким усилием надо гайки и болты закручивать. Да. А не со всей дури. Ну, короче, пока ситуация вилы. Будем что-то думать. Хорошо масло не слили. Всегда перед сливом масла проверьте заливную пробку. Ну, я, короче, заболтался, но масло уже слили. И, кстати, довольно-таки, ну, светлое. Ну, не черное хотя бы, это уже радует. Значит, все-таки когда-то меняли. Есть какие-то вещества? А что, оно желтое или оно просто потемнело? Оно красное было. Было. Не, ну не так страшно. Поэтому заменим эти 4-5 литров, и я думаю, будет хорошо. Как-то так. Ждем, кстати, новую пробочку сюда еще тоже. Верхнюю открутили зубилом. Без вариантов. Ну, хотя бы это пошла. Во. Да, кстати, нормальное масло тут было. Зальем обратно. Зальем обратно, думаешь? Зачем тогда мы разбирали? Ну как, мы новое оставим себе, старое зальем. А, вот такие вот сервисы у нас. Ладно. Шутка юмора. Ну, короче, масло нормальное. Я думаю, будет хуже. На самом деле, в принципе, повезло. Я тоже думаю. Может брызнуть? Может брызнуть? Камшот, короче. О. Ну ладно, я масла не боюсь. Не, нормально масло, нормально. Сколько слили, столько зальем, выставим уровень, и все будет отлично. Надеюсь, коробка не покинет чат. Ну что, слили все масло. Вылилось только 3 литра. Маловато, наверное. Сейчас будем заливать. Потом выставлять уровень. Как-то так. Ну и заливаем новенькое. Те же 3 литра. Сколько слилось. Пошла жара. Маслица. Маслица — это вкусно. Ну вот, залили 3 литра. Сейчас будем выставлять уровень, прогревать. Ну что, лаунч подключен. Сейчас будем прогонять по передачам, прогревать масло и выставлять уровень. Машина на подъемнике. Блин, почистить надо машину опять. Это все грязно. Ладно, делаем дело. Ставим драйв. Все с задержками. Заднюю. И потихонечку греем коробочку. Так, сейчас будем откручивать снизу. К сожалению, я сижу наверху, не смогу вам показать. Ну, короче, открутили, надо подливать. Ну, короче, подлили еще пол-литра. Сейчас будем снова поднимать, смотреть, что там с уровнем. Как-то так. Ну все, уровень выставлен, машина готова. Поедем тестировать. Надеюсь, все будет хорошо. Всем спасибо за внимание. Также в концовке хотелось сказать, что после частичной замены масла было проехано примерно около 10-11 тысяч километров. В принципе, никаких проблем не было. Полную замену делать я не решился с промывкой. Ну, всякое, может быть, всякие истории наслушался. Поэтому делал только частичную. Но в планах в ближайшие, может, 1-2 тысячи на зиму сделать еще раз частичную замену масла. Опять это 3-4 литра масла заменить. Поэтому спасибо вам за просмотр, что смотрели. Жду вас в разделе комментариев. Всего вам хорошего, здоровья, всех благ.
Спасибо, что смотрели. Volvo for Life. Зима. Подожди, не надо халдекс сделать. Все, пока. Красиво.